Короче, проснулись мы, я сходила умылась, сходила уже в душ, Светулета еще не умывала, но, короче, посадила завтракать. Он пока просыпался, пока туда-сюда, я уже пожарила ему яичко, нагрела ему сосисочку тоже, короче, картошечку погрела, огурчик порезала, подсолила, бананчик, яблочко, короче, йогурт там подготовила, там на столе стоит, чаек сделала. Ну, короче, этот ребенок поковырялся в желтке. Ни сосиску не съел, ни картошину не съел, ни огурец. Схватив 2 яблука, банана подъел, но не дотронулся даже к нормальной теплой горячей еде. А что ты жопу сюда тулишь? Сейчас я ему попробую мультики включить и накормить, потому что... Садись, что ты чихаешь, будь здоров. Будь здоров. Так что за доброе утро. Короче, мы со Светулетом сейчас уже завтракаем, потом идем в душ и будем собираться на улицу, потому что на улице, по-моему, солнце, хорошая погода начинается. Так я хочу поскорее на улицу выйти. На. Поэтому мы, короче, в общем, пьем чай, завтракаем и идем на улицу. Ты смотри. Что это с утра ты начинаешь? Вместо яйца ты яблоки с бананами хомячишь.